Ученые, алкоголь – главная причина слабоумия. Ученые установили, что алкоголь значительно повышает риск слабоумия. Алкоголизм также связан с другими факторами риска развития слабоумия, диабетом и депрессией. Неумеренное употребление алкоголя является основным предотвращаемым фактором риска развития всех видов слабоумия. К такому выводу пришли канадские ученые в ходе крупнейшего исследования в этой области. Результаты опубликованы в журнале The Lancet Public Health. Изучив более 57 тысяч случаев ранней деменции, наступившей до 65 лет, во Франции, исследователи установили, что 57% из них были связаны с хроническим злоупотреблением алкоголем, свыше 60 грамм чистого спирта в день у мужчин и свыше 40 грамм у женщин. При этом, хотя большинство людей с деменцией были женского пола, среди страдавших от раннего слабоумия было 65% мужчин. Также алкоголизм оказался связан с другими факторами риска развития слабоумия, диабетом, повышенным давлением, табакокурением, депрессией. Алкоголь помогает бороться с опасной болезнью, ученые. Напомним, ранее Всемирная организация здравоохранения заявила о связи употребления алкоголя с заболеванием раком. Новости от Correspondent.net в Telegram. Подписывайтесь на наш канал HTTPS/Correspondent.net. По материалам сайта newsgro.com.